Рекламно-информационная программа. Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек». С вами Кирилл Манжула. Здравия желаю. Важной составляющей тормозной системы автомобиля являются тормозные диски. От их состояния зависит безопасность транспортного средства. Есть несколько основных признаков, указывающих на необходимость их замены. Если во время торможения ощущается вибрация или пульсация на руле, это может быть признаком деформации или износа тормозных дисков. Из-за неравномерного контакта колодок с поверхностью диска снижается эффективность торможения. В итоге возрастает риск аварии. По мере износа тормозных дисков уменьшается их толщина. Когда она достигнет критического значения, диски нужно срочно менять. Толщину можно измерить при помощи микрометра или штангенциркуля. Измерить толщину надо и если вы решили протачивать диски. К такой операции можно прибегать, если появилось биение, поверхность покрылась слоем ржавчины при редких поездках или на диске появились бороздки и канавки. При биении проточка обычно дает только временный эффект, потому что материал, скорее всего, изначально был склонен к деформации. Ржавый диск есть смысл проточить начисто и использовать с новыми колодками. Но если поездки будут нечастыми, то все повторится. А вот при появлении бороздок на поверхности диска можно не делать ничего, по крайней мере до полного износа колодок. Появление при торможении нехарактерных звуков в виде скрежета, скрипа тоже свидетельствует о повреждении или износе тормозных дисков. При систематическом появлении таких шумов необходимо осмотреть тормозные диски и в случае дефекта поменять. Далее перегрев. В этом случае тормозным дискам грозит деформация или плавление фрикционного материала тормозных колодок. Признаки перегрева можно определить по характерному синему цвету дисков. Также обращайте внимание на механические повреждения. Любые трещины или глубокие царапины на поверхности тормозных дисков указывают на их износ и необходимость замены. На частоту замены тормозных дисков влияет не только стиль вождения, но и другие факторы. Как правило, срок их службы составляет примерно 100 тысяч километров при аккуратной езде, но при этом необходимо регулярно проверять состояние тормозных дисков. Кроме того, лучше менять их парами, кроме случаев с браком или повреждением нового диска. При замене дисков надо установить и новые тормозные колодки. На этом пока все. С вами был Кирилл Манжула. Слушайте рубрику «Под капотом» и программу «Мой автомобиль» в подкастах на нашем сайте и в мобильном приложении «Радио КП», а в эфире с понедельника по четверг в 7 утра. И помните, мы не истина в последней инстанции, но направление указываем верное. Спонсор программы ООО «НПТК Супротек». Под капотом. Лайфхаки от компании «Супротек».